Идем к морю. Да. Ты права, оно больше, чем Минское море. Ну, конечно. Милана, помаши. Осторожно только со ступенек, прошу вас, а? Марк, Доминик, помашите мне. Привет. Молодцы. На море идут дети. Выходи, Ваня, выходите. Ваня, помаши хоть тоже. Уже. Вань, для истории повернись хоть, малявка. Ванька, Серега, а ты? Это Средиземное море! Ваня, а ты что скажешь? Это таки море? Мам, я не хочу.